Иван Павлович, вот многие люди, значит, страдают от того, что они ночью храпят. Да, вот какие-то есть рекомендации вот в этой части? Ну, во-первых, храп – это отсутствие воды. Во рту, когда сохнет, там у нас язычок, который перекрывает там носоглотку, и он начинает колебаться, он сухой. И если он мокрый все время вода, это как профилактика того же храпа, это раз. Во-вторых, нужно посмотреть миндальное кольцо. Там очень много их, и в носоглотке, и здесь, и воспалительный процесс. Второе. Третье. С возрастом у нас ткани начинают, дегенеративно такие изменения. То есть они теряют свою эластичность, теряют сок. А человек мало пьет воды, храп. Я уже не говорю о курении. Я не говорю о водке и всех прочих. У этих людей почти 90% храп. Чего? Это кислая среда. Чем кислее закисленный организм, тем более вероятный вот этот вот храп, который не дает жизни. Особенно, когда вот так едешь где-нибудь, это же в вагоне там все сотрясается. Храп это такое колорадо. Окружающие люди страдают, да? Конечно. Но самое главное, это страшно. Это для сердца, когда храп. Он же храпит и долго-долго не дышит. Иногда сердце останавливается в это время. Да. Поэтому вот, это проблема, с которой врачи справляются, некоторые операции делают. Я где-то читал какой-то типа мундштука вот там где-то на этот. Но самое интересное и самое такое простое, это когда человеку заклеишь рот лейкопластырем, человек не храпит. Ну что, на ночь заклеивают рот, что ли? Да. Но все дело в том, что человек же не может. Тогда в ряде случаев мы делали так. Вот особенно космонавтов, когда пробовали, что днем ему заклеит рот, он дышит, приучает дышать только носом. Тогда, не потому что ходит, просто ему говорили, но потому, черт возьми, Немувакин там что-то придумал, там срывает и все прочее. А многие умные люди, вот они научаются дышать только этим самым, ложатся спать, заклеивают. Потому что в норме вы должны дышать только через нос. Храпа нет. Тогда воздух проходит мимо этого язычка. То есть, когда он идет через нос, он проходит мимо язычка. Да, он проходит туда, воздух прямо в легкие, а так, и вот эта струя туда-обратно, и эта штука колеблется. А вот говорят, что надо, значит, делать упражнение, букву И говорить. Да, вот так, голову вот сюда, вот, да. И вот так. Да. Язык даже вот высасывать и в это время тоже говорит. Там теперь, иногда говорят вот типа масла такого, как смазывать вот. Может быть. Там растительное или какое масло, просто взять и оно это не любит, эта процедура человека как будто даже вырывает. Бывает, не все переносят, да. Но вы задали вопрос, чтобы как убрать все это, навскидку, вот то, что я вам сказал. Понятно, мало ли встречались, у вас практика очень богатая, значит, больше, чем у кого-то либо. Вот, по этой причине так. Хорошо, Иван Павлович, спасибо вам за советы, будем ждать еще в следующий раз новой встречи. Да, всего доброго. Давай.